Молитва без слов — это ты сам. Внутри тебя есть пространство, в котором у тебя воспроизводятся картинки, звуки, но это пространство, оно просто есть. Его можно описывать, можно не описывать, можно о нем знать, можно его не знать, можно в нем не разбираться, но оно просто есть. Когда мы с вами молимся, чаще всего мы преследуем некоторую цель. Чаще всего это какое-то успокоение, какая-то гармонизация, нахождение покоя. Нахождение покоя от чего? Мы с вами хотим найти покой прежде всего от своих собственных мыслей. Ведь любая даже ситуация, которая разворачивается вокруг нас, интерпретируется нами уже в негативную или позитивную сторону. Поэтому прежде всего молитва нацелена на то, чтобы мы пришли в равновесие от собственных мыслей. А внутри самих себя у нас уже есть эта внутренняя тишина и пустота, и безграничность. Поэтому молитва без слов — это ты сам. А находили ли вы в себе это тихое и спокойное место? Меня зовут Артем, и я психолог. Подпишись.